Спит. Привет, привет, Вика, хай. Нифига, народ в 4 утра. Хай. Здорово. Я, думала, вы все спите. Дым идет. Ну, открой. Открыто уже. Я здесь, Вика. Не спится. Да-да. Где Рус? Спит. Ты хоть один ник запомнила? Привет, Викусь, привет. У кого? Так, да. Ну вы, блин, даете. Ушила. В Хабаровске 11. В доме уже вовремя проснулся. Да, привет. Ты там с ночевой? Да. Нет. Ты у кого? У Руслана. Комсомольск на море, здорово. Скажите Насте, пусть гитару тащит. Настя, слышала? Или Шилов разбудил из поезда, да. Пьяный я. Монтирую видео. А сколько у тебя времени, тот, кто монтирует видео? Чебоксары, привет. Не сегодня, по крайней мере. Ты шалун. Что? Так, в Чебах картошку жарите на углях. Вообще жарим, только не сейчас. Так, сейчас споем. Нет, это прям... У меня есть только минута. Давай, минута. Короче, минутка. Да фу! Слушай, она всегда Вик, у тебя же есть канал? Да, у меня есть канал Вика Волконская, так называется. Не то. Мне надо аккорды. Да, у меня нормально, 30 человек ночью. Сейчас. Да, сколько стоит месяц? 5 космос. А что не космос? А ты опять космос. Руслан. Да, Руслан проснулся, вот. Вот там. Ну, вы вообще даете, народ. 4 утра никто не спит. Протри камер. Просто темно, ребят. Дело не в камере. Да, вот тут собачка. Пустите перископ. Иди сюда. Скажи Руслану, после репостнет. А не показывай его рваные трусы. Они не рваные. Переверни камеру. Ну никто, 30 человек. 30 человек, да, нормально в 4 утра-то. А вы что не спите? Мне вообще не хочется. Хэштег «Все не спим». Да вы что делаете? Ну ладно, камеру-то встряхни. Блин, с камерой просто здесь темно. Стимится космос. Че, петь будем? Так был секс или нет? 10 раз уже. Разверни. Руслан дарит телок. Кому дарит он? Нифига. Дерзкий что-то. Капец. Что? Что произошло-то, народ? Вот. Руслан стримить начал. Да, почти 5 граммов хватит. Да. Голая, да, голая. Перископ приносит деньги, пока нет. Тянет парня, нет. Жарит. Я говорю, 100 раз уже, еще. Смотрите, вопрос. что у меня на телефоне написано. Вот, сука. Вот это человек. ВЕ-ТРУЕ. Трогать можно так прикольно. Все у Руслана, да, спать. Ты голая, да, я голая. Что говорите, где Да, добро устраивать, кому бежать?
Можем с Что двух там сразу еще, народ? стримить, Народ, да. а что лайки никто не ставит? У Я не меня все пойду, ставят Рус, скажи лайки, им, что ребята. тебе больше не скажи. Вик, прости, я к Руслану, твори добро, бля. Все, я его запомнила. Пусть Руса цитату замутит свою. Ты обещал сказать, что ты бизнес вчера. Сколько дом в месяц? 100. Я не спал вообще. Фаз Рената, все подписывайтесь на Фаз Рената. Вот, собака еще. Ты сейчас Вот будешь это кусать сейчас меня вот, еще. короче, прикиньте, вот так в наглость, прям перед глазами. Тот неловкий Так. момент. Крутой камин и Настя. И Вика. Настя сзади. Ну-ка писать и спать. А какой район? Район Троицкий район. Руси, не баси, Чё? иди спать. Кого переверни? А что там есть? Какие у меня орехи есть? А, орехи? Твои орехи. Да перестаньте меня кусать, Не собака. спать. Что Собака. еще? Да что ты принесла это? У вас типа шведские семьи? Да. Так, пес тоже красавчик. Вот тебе безвыходное положение. Это тебе не Треугольник. будет. Треугольник собаке поставил. Ух, сучка. От сучка. Так, я вот девочку. Народ, где вы все лайки? Теперь вижу, никого нет. Что я Ну как показываю? нравятся лайки? То. Лайки нравятся. Так не скажу, не скажу, купите собаку игрушку. Хочет. Короче, познакомились с девочкой, Ника зовут, которая картины выставляла, просто жестко очень совпадение. Собирать на благотворительность. Ну вот Микаэлю Занкиеву сейчас перечислили. Вика, будем знакомиться. А дальше Будем подавили знакомиться. перечислять, я не Сколько у знаю. Руслана зрителей сейчас? Сколько у Руслана зрителей сейчас? Никита, ну организовывай. Где добро? Не знаю, сколько у Да блин, у Руслана. меня аккумулятор сядет на самом деле, если затевать длинную движуху. Не надо на все БЖЖ применять. Прикинь, применить, короче, надо БЖЖ. Да ты уже применил БЖЖ. Бедная собака. Ты БЖЖ не только на собаке применяешь. Красотка. Спасибо, ребят. Так, у тебя что? Где реклама? Ой, Какая? Подожди. Почему? Отдыхай, ложись. Сейчас я поем, пойду спать. Привет, привет. Вы что, не знаете, что Народ, Маша кто не спит, здорова кто пишет? что делает вообще? В такое-то время. Что пили? Ничего не пили. А, пили мате пили. Ну, лучше 8 Вика, в следующий раз зови меня с Но собой, а то как-то колдой тоже одна. получше 8 Вадим, как раз ну, было. вы договорились. Не, сегодня Всё. вообще не пили. Тут неловкий Бутылку момент, воды в чайник? когда придется Сейчас. прерваться на трансляцию. Все идите ко мне. На, держи, оба держи. А, Вика Сладких, ну вы Тебе что, с двух прикалываетесь? придется. Устроить дискуссию там друг с другом. Да, народ, короче, вот такие дела, что я и у себя на стриме, и у Руслана на стриме. Одновременно. Все получится, брат, да? Ты прав вообще. Я готов попробовать организовать. С кем связаться? С Викой? Да, с Викой. Вика, привет, привет, привет. Так, у Руслана, кстати, 77 человек. Привет. У меня 16. По-братски работает еще. Ну, смотря что, как, где. Ты тут или там? Я везде. В толкане сижу. Руслан, забей на коммент. Русь, брат, вы что не спите? Не спится. Тот момент, когда в две камеры. Это Волконская? Это Волконская, да. Привет, народ. Это Волконская. Вот. Где билеты забрать на риф? Какой риф? Имеете в виду неделю маркетинга? Вика, ты тут и там показываешься. Да, так-то. Вот, сейчас Руслан будет сам показывать. А? Буду. Так. Шилов или Симонов? Давайте кайфовый вопрос, Шилов. пацаны. Не на пироговке. Кемерово, салам. Вика, давай, да, так, здорово, да. Как ты популярному стримщику не подмазывайся. Так, давай не надо, из-за тебя только. Спасибо Народ, вы Вику огромное. любите? Так что все. Вика, Моя передай девушка Руслану Настя. привет от Эмиля. Вы скоро обо мне услышите. Окей, договорились.
Вика, давай Давай стриптиз. Да блин, это уже скучно, неинтересно. Это уже было. Вы пропустили все. Спасибо, Дукалис. К вам Михалыч приедет. Ну, не сегодня точно. Вот. Максу Царькову привет. Привет в Гамбург. Максу от меня привет. И от Насти привет в Гамбург. 2 привета улетело, там не захлебнитесь. Остальное это девушки Насти. Да. Ой, надо этот... А, нет, нормально. Вообще, все. Комнат до хера, бесполезно считать. По альянсу Да, заходил конечно, сутки будет. в группу. Народ, Должны короче, все ладно, расти. все, всем.